Значит, здравствуйте, поддержка Sony. У меня вопрос от PlayStation 5. Сейчас не запущено игр никаких. Просто я нахожусь в меню, включил PlayStation 5. Слушайте, какой звук он появился спустя 3 недели использования консоли. Что это за стук? Я вот как посмотрел сверху, там вроде кулер, ну как шатается, вроде как разболтанный. Я не знаю, что это такое просто. В играх еще больше звук, вот этот стукающий. Это, мне кажется, ну, ненормально.